Привет, это мой друг Паша. я хочу узнать, как он провел свой летний отпуск. Здравствуйте. Провел я отпуск очень хорошо, и я доволен. Почему перешел поехать на море? За 12 лет я отпуск никогда не посвящал себе, а тут я решил посвятить себе и поехать на море. Мне интересно, какая тебе польза принесла от отдыха на море? Польза на море, это то, что я оздоровился. Там как бы были соленые озера, горячие источники, на которых я побывал. На соленом озере мне понравилось то, что там вообще не утонешь, можно спать. А в горячей воде то, что ты сразу при температуре 50 градусов Цельсия не можешь опуститься, и ты потихонечку опускался. Интересно, есть такое море? Это море находится возле Ленинска. Это море называется Азовское, и возле него находятся и горячие купальники, и э, соленые. А скажи, а ты все, весь отпуск провел на море или еще где-то было? Нет, я еще бывал где-то. Сейчас расскажу. Я вот после разбил на две части. Неделю я побыл на море, а две недели я побыл в селе. У своего. У, своей, у моей второй семьи. Интересно, почему ты пришел поехать в тело? Чем сильно ты... приваблива? <связь> <связь> Да, так Мне там очень сильно понравилось, то что там моя семья, и там ты нужный человек, и там разнообразие по дням. То есть ты один день не можешь чем заниматься, второй день не можешь заниматься другим чем-то. Вот я ездил как бы с подарками и папе, и второй маме, и сводной своей сестре. И в принципе я купил у него спецавит и мы вместе с ней на этих велосипедах катались. я и свой брал, и ей подарок прибрал. А где тебе понравилось больше? мне понравилось в теле, потому что там разнообразие больше, и там от, этой, от, этого разнообразия есть помощь. Я приехал и с гордой совестью, что я приехал сюда и отдохнуть, и помочь семье, папе, маме и помочь. Ты я хочу поехать на лыжный курорт, который находится в Карпатах. Но это будет точно так же. Сначала я поеду на лыжный курорт, а потом я по поеду в село, Потому что я обещал уже на следующий год уже подарить планшет. Папе там тоже подарки обещал купить и подарить. И это мои ближайшие цели на будущее. Поменять э, жизни я ну, два года назад я ходил на молодежную христианскую церковь, которая находится в нашем ботаническом саде, который находится на Петербурге. и там собирается очень много молодежи которые общаются между собой и молодежь под... занимается волонтерством. И я хочу точно так же э, пойти туда и начать заниматься, помогать людям. Потому что это у меня в крови, и я смотрю, что это у меня получается. Конечно, если бы мне нравилось бы помогать, то, наверное, мы с тобой сегодня не встретимся. А -а -а. Каждый человек должен Каждый человек должен помогать заинтересоваться. И не стесняться, и если вдруг что-то у кого-то не получается, то помочь электронные почты. Может быть, у тебя были романы там? И... Да, был роман, так называется. А он имел какое-то продолжение? Нет, не имел продолжения, потому что он как бы, девушка начала врать. А меня учили и растили, и никогда не врать никого. То есть, соответственно, человек, второй живет, то это медицина хорошо его стране. Только э, веревочка не двигалась то все равно в это всегда сыграть. Скажи, а вы интерес, кто тебе больше сегодня? Или может на телевизии? Есть ли у тебя друзья? А? Лева у меня друзей почти почти что нету, дело в том, что я там не живу, а просто приезжаю сюда каждый год. И я общаюсь с сестрой, общаюсь с папой. Э, хожу иногда там на их местную дискотеку. Ну, как бы, знакомые так есть, как друзья у меня там по Друзья у меня большинство сидя. И друзья познаются в беде, а не так вот, что вот, вот, вот мы с тобой познакомились, и все, мы уже с тобой друзья. Кого не бывает. Спасибо тебе, спасибо, спасибо. И вам спасибо. Всего доброго. Пока.